Металл горячий, может попасть на одежду, запись будет видно получше. Только фотограф решается. Поскольку все фотографы, еще чуть-чуть осталось. Будет тихо. Сейчас, слава богу, должно все получиться. Металл жидкий, течет даже лучше, чем вода. Вот и все. Даже травка не загорелась. Спасибо. Вот сейчас он будет отдыхать. Тоже примерно, ну, наверное, 30, 40, 50. Металл там застынет. Мы его достанем, посмотрим на него. Мы попробуем позвонить, послушаем, какой звук получится. Спасибо.